Как раз за наш. Вот молния, отдельный респект. Люди много брали. Получилось. Насаживаю пассажиров. Багажник, и дорогу. И где-то машина едет. Он мне дал деньги, я пришел. Выхожу, отдаю ему, вдалеке едет, начинает сигнать. Я вот иду. Он там сигналит. Бог сам не ори. И пассажир. Они ж такие работают. И красные, белые.